Итак, на мировых рынках на этой неделе разворачивается, настоящая драма. С одной стороны, политики, как в Японии, которые, кажется, готовы на все, чтобы разогнать экономику. Даже ценой собственной валюты. Именно. А с другой — центральные банки, которые изо всех сил пытаются, скажем так, убрать этот пунш с вечеринки, чтобы сдержать инфляцию. И ключевое событие, которое задало тон всему этому, произошло в воскресенье. Сокрушительная победа Санае Такаичи в Японии. Да, и это ведь не просто локальная новость. Это, по сути, выстрел стартового пистолета в новой гонке стимулов. Выстрел, который рынок услышал очень-очень отчетливо. На открытии торгов в понедельник пара доллар-иена просто взорвалась. Улетела к 160. Устремилась к этому психологическому уровню. Мы не видели такого движения, месяцами. И, конечно, Никей на этом фоне не просто вырос, он пробил исторические максимумы. Идеальная корреляция. Почти идеальная. Рынок ставит на то, что правительство будет печатать иену без остановки, и это толкает акции экспортеров просто в космос. И вот здесь, по-моему, и есть главный конфликт первых дней недели. С одной стороны, эйфория, красивая история о бесконечном росте, в которую рынок с удовольствием поверил в понедельник. Особенно в американском техсекторе. Да. А с другой — суровая проверка реальностью. Сегодняшние данные по инфляции из США, которые могут эту историю, полностью разрушить. И это напряжение видно абсолютно везде. Вот посмотрите на сырьевые рынки. Нефть марки Brent Открылась с гэпом. с гэпом вверх в понедельник, и это чисто геополитическая премия. В то же время золото на фоне временного ослабления доллара подскочило на 2%. Рынок лихорадочно пытается оценить разнонаправленные риски, и в результате мы получаем колоссальную внутридневную волатильность. Цены дергаются туда-сюда, как на американских горках. Именно. Хорошо, давай разложим этот хаос по полочкам. Победа Такаичи — это сигнал, который рынок расшифровал, предельно просто. Абиномика на стероидах. Точно. То есть еще больше госрасходов, еще больше давления на иену, еще больше поддержки для экспортеров. По сути, Токио говорит миру: мы готовы пожертвовать своей валютой ради роста на фондовом рынке. И графики это просто кричат. Внутридневная волатильность по иене за последние 48 часов зашкаливает. Движение, на которое раньше уходила неделя, теперь происходит за час. Угу. Но, что интересно, этот аппетит к риску ведь не ограничился Японией. Нет, конечно. В понедельник в США новость о том, что Databricks привлекает $5 миллиардов при оценке в 134 миллиарда. Сумасшедшие цифры. Показала, инвесторы по-прежнему готовы вкладывать огромные деньги в технологические истории роста. Капитал отчаянно ищет, куда бы припарковаться, чтобы не сгореть от инфляции. Но даже на этом празднике жизни появляются тревожные звоночки. Вот история с Hims & Hers. О да, падение на 18%. Акции рухнули после иска от гиганта Novo Nordisk. Это очень показательный пример. Абсолютно. На перегретом рынке одна единственная корпоративная новость, связанная с патентами, может обрушить котировки. Это напоминает, что под капотом этого блестящего ралли скрываются вполне реальные бизнес-риски. Да, и я бы сказала, что эти риски даже усиливаются. В мире, где правительства ищут новые источники дохода, регуляторное давление на прибыльные сектора, будь то фармацевтика или технологии, будет только расти. История с Hims & Hers — это, возможно, только первая ласточка. Вполне возможно, и ведь не только корпоративные регуляторы активны. Вчера, в понедельник, в 11:30 по времени Нью-Йорка, состоялось закрытое заседание Совета управляющих ФРС. То самое, о котором не было никаких анонсов. Именно оно. Официальных заявлений, конечно, не последовало, ФРС любит действовать в тишине. Но сам факт такой встречи... Сам факт. Прямо перед выходом ключевых данных по инфляции, это как увидеть всех пожарных города, собравшихся у одного здания. Может, ничего и не горит, но напряжение витает в воздухе. Часто такие встречи предшествуют изменениям в политике. Понятно. То есть на фондовых рынках оптимизм, а под ним скрытое напряжение. Но ведь экономика — это не только акции. Давай перейдем к реальному миру, к сырью. Как вся эта геополитика отражается на ценах на нефть, что для российского рынка является, определяющим фактором? А вот здесь картина совсем другая. Гэп вверх на открытие торгов Brent в понедельник – это прямая реакция на иранский фактор. Предупреждение от Минтранса США. Да,
Когда Минтранс США выпускает официальное предупреждение для судов под американским флагом держаться подальше от иранских вод, рынок считывает это однозначно. Риск перебоев с поставками из Персидского залива резко вырос. Цена сейчас тестирует очень важные технические уровни сопротивления. И это напряжение ведь не только на Ближнем Востоке. Даже в, казалось бы, спокойной Северной Америке появляются новые риски. Угроза Трампа в адрес нового торгового моста с Канадой. Да, рынок начинает закладывать в цену политическую неопределенность по всему миру, а тут еще и новости с Кубы. То, что самолеты не могут заправиться. Это еще один кирпичик в стену глобального энергетического дефицита. Это показывает, насколько хрупкими стали цепочки поставок. Геополитическая премия вернулась. Она снова главный фактор. Если посмотреть на фьючерсную кривую, мы увидим так называемую бэквардацию. Это когда ближние контракты стоят дороже дальних. Проще говоря, дефицит нужен сейчас. Совершенно верно. Рынок боится дефицита поставок прямо сейчас. И что это значит для российских активов? Для рубля? Для трейдеров по паре доллар-рубль устойчивость нефти выше этих текущих уровней может стать ключевым фактором поддержки. Это тот самый элемент, который может частично сгладить глобальное укрепление доллара. Если оно последует за сильными инфляционными данными из США. Да, для российского бюджета это, конечно, позитивный фон, но он полностью зависит от событий, которые лежат за пределами экономического анализа. И вот мы снова в ситуации, когда весь мир замирает в ожидании одного единственного отчета из США. Сегодня вторник, момент истины. В 21:30 по пекинскому времени или в 8:30 утра по Нью-Йорку. Нарратив «Инфляция побеждена» пройдет настоящее испытание огнем. И в центре внимания индекс стоимости занятости, ECI, любимый индикатор ФРС. И важно понимать, почему он любимый. В отличие от средней зарплаты, ECI измеряет чистое давление на заработные платы. То есть он показывает, насколько больше компаниям приходится платить за ту же самую работу. Именно. Он убирает эффект от того, что люди переходят из низкооплачиваемых секторов в высокооплачиваемые. Это самый точный барометр инфляции в секторе услуг. Понятно. То есть это показатель того, насколько прочно инфляция укоренилась в экономике. И именно это пугает ФРС. Вот именно это. Потому что эти расходы на зарплаты потом неизбежно закладываются в цены на все, от стрижки до похода в ресторан. И реакция рынка будет мгновенной. Мгновенной и жесткой, если ECI окажется выше прогнозов. Мы увидим немедленную переоценку доходности казначейских облигаций. Рост на 10-15 базисных пунктов по двухлетним бумагам в течение часа – это, вполне реальный сценарий. А это как холодный душ для всех рисковых активов. От NASDAQ до золота. Плюс одновременно выходит индекс цен на импорт, который на фоне напряженности на Ближнем Востоке тоже может преподнести неприятный сюрприз. Но инфляционные данные – это только половина сегодняшней истории. Есть ведь еще и второй тест. Тест на спрос. Аукцион казначейских облигаций. Да, размещение трехлетних бумаг на 58 миллиардов долларов. Это прямой вопрос рынку. Готовы ли вы и дальше финансировать американский долг по текущим ставкам? Совершенно верно. И здесь трейдерам нужно следить за одним конкретным параметром, так называемым хвостом аукциона, или tail. Можешь объяснить, что это? Представьте, что правительство продает яблоки на рынке. Если спрос большой, все яблоки уходят по одной высокой цене. А длинный хвост – это когда, чтобы продать последнюю корзину яблок, продавцу пришлось сделать очень большую скидку. То есть слабый спрос. Для рынка облигаций это сигнал, что аппетит к американскому долгу падает. И это уже тревожный звонок для всех, особенно для акциотехнологических компаний, которые, живут на дешевых деньгах. С сегодняшним днем все ясно. Настоящий экзамен на прочность. А если заглянуть чуть дальше, на следующую неделю, что нас ждет там? Следующая неделя будет очень специфической по своей структуре. Она начнется в режиме низкой ликвидности. Праздники в США и Канаде в понедельник. Да, рынки закрыты. Это значит, что риск сильного гэпа, то есть ценового разрыва на открытии во вторник очень высок. Если за длинные выходные появятся какие-то новые геополитические новости, тонкий рынок может отреагировать чрезмерно бурно. А главным событием, очевидно, станут протоколы заседания ФРС в среду. Мы снова вернемся к главному вопросу. Кто у руля политики или Центральный банк?
Рынок будет выискивать между строк любое упоминание или обсуждение так называемой нейтральной ставки. Того самого гипотетического уровня, который и не стимулирует, и не сдерживает экономику. Именно. Если протоколы покажут, что члены комитета ФРС обеспокоены устойчивостью инфляции в услугах и начинают допускать, что эта нейтральная ставка на самом деле может быть выше, чем все думали ранее, То это спровоцирует новый виток роста реальных ставок. точно. Значит, если протоколы окажутся ястребинами, то это сценарий, где и акции падают, и золото не спасает. Получается, инвестору просто негде будет спрятаться. Это самый неприятный сценарий. Ястребиные протоколы в сочетании, например, со слабыми данными по промпроизводству – это прямой путь к стагфляции. Роста нет, инфляция высокая. Да, этого рынок боится больше всего. С другой стороны, если протоколы будут нейтральными, а экономические данные прохладными, это подтвердит сценарий мягкой посадки. И вот в этом случае у золота может появиться шанс пробить свой текущий диапазон и уйти вверх. Что ж, давай подведем итог. Мы начали неделю с мощнейшего сигнала из Японии, где правительство открыто заявляет о готовности жертвовать валютой ради стимулирования. Это чистой воды фискальное доминирование. Абсолютно. Сегодня мы ждем данных из США, которые покажут, насколько успешно монетарные власти в лице ФРС могут бороться с инфляцией, порожденной в том числе фискальными стимулами прошлого. Да, и это подводит нас к главному вопросу, который будет определять рыночную логику на месяцы вперед. Не наблюдаем ли мы глобальный сдвиг парадигмы, где фискальная политика окончательно берет верх над монетарной? Когда правительства по всему миру от Токио до Вашингтона используют бюджет как основной инструмент, А центральные банки лишь вынуждены бегать следом и тушить инфляционные пожары. И что это означает для долгосрочной стоимости всех классов активов, от акций нефти до золота и в конечном счете самих бумажных валют?